Добрый вечер, ребята. Очень рада, хоть пока и не видеть вас, но записать для вас небольшую звукотерапевтическую сессию. Надеюсь, она будет сейчас кстати. И если вдруг вам нужна будет в живом исполнении, и это нужно и важно, то мы сделаем все возможное, чтобы приехать, так же, как сейчас мы работали с детками, и, надеюсь, будем работать и дальше, и по любому зову, да, по любой, скажем так, нужде любого человека мы готовы будем по мере возможности подъехать и все организовать. Ну, а сейчас я приступаю.